Вениамин Захарович Никишин о нашей малой родине. Номинация «Мой соотечественник». У каждого человека есть своя малая родина. Что мы о ней знаем? Географическое расположение, исторические особенности, прославленных земляков. Но все-таки самое главное – это люди, которые ее населяют, их духовное богатство. В истории культуры Кинешмы множество талантливых писателей и поэтов. Одним из таких писателей являлся мой соотечественник Вениамин Захарович Никишин. Он известный писатель и краевед, публицист, родился в 1926 году. Его раннее детство прошло в Сибири в крестьянской семье. В 1930-е годы писатель был репрессирован, отбывал срок на Колыме. Позже его родители переехали в Кинешму. Далее была война, заключение в лагеря, служба в армии, поиски профессии. Обо всем этом Вениамин Захарович Никишин повествует в своих мемуарах «Пасынок лихолетья». С начала 50-х годов жизнь Вениамина Захаровича входит в привычный спокойный ритм. Начиная с этого времени он пишет рассказы, очерки, повести, которые выпускаются газетами Кинешмы, Приволжская правда и Голос автозаводца. Книга «Апельсин на ладони» еще более упрочила известность автора. Через 2 года выходит еще одна книга «Тополя на ветру». Ее суть автор определит коротко – о томнинцах, о тех, с кем долгие годы прожил рядом в микрорайоне Красноволжского комбината. В 2007 году Вениамина Захаровича Никишина не стало. Стараниями его друзей Владимира Смирнова на доме по улице Советской, где он когда-то проживал, установлена мемориальная доска. Вениамин Захарович Никишин всегда с трепетом относился к героям своих произведений. С особой любовью описывал места, о которых рассказывал. Кинешма – главный город в судьбе Вениамина Захаровича. Читая произведения Никишина, можно заметить изменения города в течение века и сравнить Кинешму в нынешнее время и во времена, описываемые в очерках и рассказах. В сборнике «Апельсин на ладони» повествование начинается с рассказа «Суббота», где упоминается 1909 год. Здесь Никишин представляет своим читателям облик дореволюционной Кинешмы, упоминая пристань, крендельную госпожи Барановой, бульвар, по которому прохаживались купцы, подолгу глядели на соборы и на колокольню. Колокольня, бульвар, пристань не изменили своего вида и являются достопримечательностями Кинешмы в прошлое и нынешнее время. При прочтении этого очерка встречаются упоминания мест с неизвестными названиями – Самолетская пристань и ресторан «Метрополь». В тексте есть подробное описание того, где находился ресторан, был где теперь поликлиника номер 1. А про Самолетскую пристань можно подробнее узнать в очерке «Забытые имена и названия». Не менее популярным местом в городе была Самолетская гора. С этого места на ту сторону Волги зимой прокладывался санный путь. Позднее у этой горы постоянно стояла пристань пароходной компании «Самолет». Теперь же Самолетская гора стала улицей Советской. Очень интересный факт мы узнаем про еще одну особенность Кинешмы того времени. Известно, что через Кинешму было проложено 3 моста в районе города – Никольский, Селивановский и Кузнецкий. Никольский получил название от Никольской церкви. Невдалеке как раз был Селивановский мост. Этого моста теперь нет. Еще выше стоит и поныне Кузнецкий мост. Название это произошло от 3 кузнец, которые стояли у моста. На месте нынешних красных рядов раньше в Пасху и Троицу устраивались гуляния, а также торговали корабейники, и называлось это место Тетешный ряд. В произведении Вениамина Захаровича мы находим легенду о происхождении названия реки Казаха. В те далекие времена во многих городах российского государства дозорную и гарнизонную службу несли казаки. Своего военного гарнизона в Кинешме не было, и службу здесь несли тоже казаки. Стояли они в устье реки, впадающей в Волгу.
Прошло время, им надобность несения службы казаками отпала, слободка опустела, и осталось это место под названием Казаки, а потом речка стала называться Казахой. Река Казаха немного поменяла свое обличье, теперь на ней стоит завод, а также сооружен мост. Вениамин Захарович Никишин описал в своих произведениях историю развития родного города, быт и характер его жителей. Произведения его помогают воссоздать образ Кинешмы, восстановить хронологию развития города, понять поступки и характеры тех людей, которые когда-то населяли наш город, увидеть проблемы и вопросы простого кинешемца, человека из народа, нашего соотечественника.